программа, которая была, и вы зачитывали, э, так сказать, журналистские вещи Константинова. Я видел, кстати, его на экране, мне не было возможности задать ему вопрос, но я обязательно это сделаю. Мне позвонил вчера ваш коллега Вячеслав Воронков, сказал, что была у него передача с Сергеем Рафаиловичем Гриневецким, с народным депутатом, который был упомянут тоже. И он мне сказал, что Сергей Рафаилович четко принял решение да, идти по мажоритарному округу, но этот мажоритарный округ будет в городе Героя Одессы. Вот. Поэтому я думаю, что я воспользуюсь именно опытом Сергея Рафаэловича, который сегодня у него есть именно в раздельной, прислушаюсь к теме, я, я уже с ним начал на эту тему разговаривать, он мне подскажет те болю, болючие точки, на которые я буду обращать внимание. В этом приеме для меня был очень важен вопрос познакомиться с учителями. Я говорил, что ярмарка это знакомство с людьми, а знакомство с проблемами началось, началось у меня 22 числа. Я назначил три сходки больших сел, это село Яковлевка, это Новоукраинка и еще одно село, я не помню, поселковые советы, приходили ко мне руководители поселковых советов, я с ними договорился, у меня это все пройдет 5 числа, я обязательно задействую канал ОК, это будет 5 числа с пол девятого утра у меня первая сходка и до окончания рабочего дня, обязательно канал ОК будет со мной сопровождать. Что касается на сегодняшний день этих встреч, есть болючие проблемы. Я говорю, ребят, вот канал ОК, это канал, который видит президент. Я говорю, обращайтесь, не все вопросы может сегодня решить губернатор, не все вопросы сегодня может решить. Но сегодня все вместе, в этой вертикали, в этой команде, видите, я сегодня пришел один, потому что я понимаю, что те люди, которые, которые в моей команде, в нашей команде с губернатором, они сегодня все задействованы. И у меня сегодня четкое понимание того, что Анатолий, Анатолий Анатольевич готовится к поездке сегодня в Голландию для того, чтобы четко представить команду губернатора на трехсторонней встрече. Это Молдова, это Румыния, это Украина. И поэтому на сегодняшний день все эти наказы, говорю, говорите, вот вам приехал канал, говорите, высказывайте. Есть много таких моментов, которые я даже не должен этого говорить не должен. Я могу это услышать, но люди должны сказать об этой проблеме, и я уже потом, подхватя, как бы так сказать, человеческую боль, могу прийти в любое место. То есть, в принципе, за себя тоже надо бороться. То есть у нас вот для, ну извините, все равно вот привыкли где-то доброго царя ждать, да? Или у человека, который решает проблемы. Бороться. Но без общества, без их участия это просто невозможно сделать. Не говоря уже о том, что оставить эти проблемы, но и решать то их сообща, в общем-то, нужно. Вы знаете. Я же не могу понять, что происходит внутри каждого. Даже если я приду на 10 сходок, я все равно не узнаю. Все будут пушистые, белые, красивые. Люди изнутри должны поднимать этот вопрос на канал. Сегодня есть такая возможность. Сегодня, улучшая качество жизни, мы улучшаем качество общения. Только этим путем мы сегодня можем... К примеру, вообще настолько пример есть... Э, в одном из э, сельских районов э, раздельной в которой я был есть проблема сегодня или не помню или бывшую больницу хотят превратить в зернохранилище. ну как такое может быть сегодня не пропитаны крыша не прописаны стены зерно горит за одну минуту мало того мало того это нелогично не я позвонил сегодня начальнику МЧС, заместителю начальника МЧС. Говорю, скажи, возможно ли это? Люди написали письмо, к сожалению, у меня нет обратной связи. Почему? Потому что, наверное, я был в Киеве. У меня большая к вам просьба. Я обращаюсь к, к, раздельной, и не только к раздельной. Не бросайте яйца, раздавайте их людям, которые в них нуждаются. Если вы хотите со мной встретиться, не надо в меня бросать. Я сам к вам приду, мы с вами поговорим. Это очень важный момент я познакомился с двумя директорами школ я познакомился с директором школ в которой учился сергей рафаилович это первая школа я познакомился с галиной яковлевной укра это все украинские школы но она преподаватель русского языка я не могу поменять сегодня стекла я не могу поменять сегодня я хочу но я не могу я сегодня сказал давайте начнем с какого то подросткового детского там учреждения, поменяю северные, приду в школу, привезу химические реактивы, до... добавим какие-то книжки в библиотеку, что-то сделаем в спортивном зале. Я это, я готов. Для этого есть возможности, для этого есть уже какое-то знание, опыт, благодаря работе во Фрунзовке со школами. И, безусловно, я хотел бы начать эти вещи. Для того, чтобы сегодня работать с другой селищной радой, там есть проблема в амбулатории. Я сказал, есть программа ООН. Вот посчитайте, что я сегодня, пресс -ман. это ООН, который сегодня вместе с вами громадой в половину готов со своей командой отремонтировать амбулаторию для 5000 человек. Но я хочу это услышать не от селищной головы, не от э, руководителя, не от э, доктора, который работает, а хочу услышать мнение всей сходки. И не мнение, если там в этой сходке должно принять там тысячу человек. И если там будет сто человек, я сказал сразу, это нужно готовить эти мероприятия, чтобы я понимал, что это мой наказ. Чтобы я это слышал от всех людей. То есть сход села, это действительно очень серьезно. И здесь вот э, мне очень импонирует то, что вы делаете именно таким образом, потому что вот у нас очень много сведений о том, что иногда и районные советы, и те же сельские головы, они принимают решения без совета с громадой. Решение так, как видят они, либо узкий круг, ну, извините, даже заинтересованных Приближенных людей. Поэтому людей. я говорю, я не хочу влазить в эти отношения. Мне один раз надо было влезть в отношения, по-моему, э во Фрунзовском районе, на 63-м округе. Мне начали говорить там какие-то... Но, слава Богу, меня услышали. А я говорю, если не услышите, почитайте внимательно интернет. Услышали, рассчитались, пошли дальше. У меня есть одна хорошая новость. Я воспользуюсь сегодня каналом, я общался в Киеве и с руководителями, и с министерствами, и налоговыми, и с уполномоченным по делам, по делам дорегуляции кабинета министров. Мы подсказывали сегодня наше мнение от тех людей, которые занимаются землей, что сегодня в новом налоговом кодексе есть такой пункт, что раньше нужно было, чтобы производитель, которому отдали землю, рассчитывался там, допустим, деньгами. Сегодня есть возможность расчет или деньгами, или бартером. Это зависит от того человека, который дал землю в управление. Это очень важный момент. Сегодня человеку нужны деньги деньги. Завтра человеку нужны продукты продукт. Очень важно. Чтобы человек понимал, что он отдал землю, и ему рассчитались по старой цене. Он смотрит, а ничего сделать не может. Он говорит: стоп! Я хочу сегодня товар. И вот когда будет выбор у человека, который отдал землю, намного сложнее будет недобросовестным. Добросовестным фермером все равно. Они добросовестны. Они добросовестны, есть такие Баткины, которые сегодня должны в Цебриково. Вот, кстати, предыдущим придумал. у меня был в Цебрикова. И вот есть в Цебрикова, по-моему, колхоз Кировский, там у меня есть тоже мой товарищ, уже стал товарищем, провели вместе волейбольный турнир. И он мне говорит, из Баткины, по-моему, 8 миллионов. Сегодня губернатор называет Балту, а я могу назвать, наверное, имею на это право, потому что человеческая боль. Откуда губернатор, так сказать, четко справ... есть сегодня там Балский молокозавод и есть недорасчеты сегодня с людьми, которые сдали молоко. Такой же, если в Львашовке завод. Но мы потихонечку каким-то образом эту работу начали активизировать и потихонечку с людьми. А сегодня порядка, по-моему, 7 миллионов Баткины, я их, к сожалению, не знаю, но узнал бы, был бы немножко другой разговор, должны сегодня деньги этим нашим фермерам. Сегодня они готовы работать на новом на новый урожай. Для кого делается урожай? Для тоже для улучшения качества нашей страны, для улучшения качества жизни наших людей. Я очень прошу, если кто-то их знает или каким-то образом, подскажите, что нужно рассчитаться. И то, что они сегодня в банкротстве, это их не, от меня никаким образом не уведет. А самое главное, это не уведет их от народа. Если мы уже заговорили о Цебрикова, у нас есть очень интересный сюжет об аграрном лицее, в котором вы тоже побывали. И поскольку мы все время в каждой нашей программе говорим о том, что образование – это, в общем-то, один из тех столпов, на котором должна стоять и строиться новая Украина. А образование – это то, чем нужно заниматься ежедневно. Это ни для кого не секрет. Говорят же, что хочешь разрушить государство, уничтожить образование, культуру и медицину. То есть я хочу, чтобы наши зрители посмотрели, каким образом в этом небольшом городке сохраняется, существует и работает такой замечательный лицей. Аграрный лицей в поселке городского типа Цебрикова Великомихайловского района по праву может считаться достоянием всей Одесской области. Мало кто знает, что в 1963 году этот лицей основал отец нынешнего министра транспорта России Евгений Левитин. Ежегодно это учебное заведение выпускает больше 120 будущих электриков, водителей, поваров, слесарей и, по возможности, обеспечивает им трудоустройство. Ми бачимо, що турбота про професійно-технічну освіту зі сторони президента, керівництва обласної державної адміністрації в особі Едуарда Андрійовича Матвійчука. І ось нашого вже ми можемо сказати, колеги, чи як він нам сказав. Як буде написано написано в районі Азеті, що ми отримали ще одного товариша в особі депутата обласної ради Олександра Семеновича Пресмана? Нам це все якось ми відчуваємо піднесення і хочеться працювати ще краще на благо нашої рідної держави. На сегодняшний день лицей снабжен тремя компьютерными классами и мультимедийным проектором, но все же главное его достояние ⁇ ученики. Именно они создают научно-практическую базу для работы лицея, чего стоит класс для обучения будущих электриков. Здесь каждый механизм и сложнейшая конструкция созданы руками учеников, будущих специалистов. Это года 4-5. Я пришла сюда в этот корпус. Ну и начала я работать. И за этот период, вот, как вы видите, были гольные стены. Ну, сейчас уже материальная база улучшилась. Класс, где готовят профессиональных водителей, также может по праву считаться гордостью лицея. Здесь все, начиная от подсвеченных знаков дорожного движения и заканчивая макетами освещенных проспектов, также дело рук учеников. Все электрики, все трактористы, все, кто учится на водителя, все сами своими руками с моей подсказкой, с другой подсказкой, специалистов наших. Они все делают. Мы только подсказываем. Благодаря хорошему техническому обеспечению будущие кулинары также имеют свою законную территорию в лицее. На этой кухне, снабженной всем необходимым, проходят все практические занятия для поваров и официантов. Тут у нас находится техника и электрические плиты, и микроволновые печи, и мясорубки, и хлеборезки. Ну, все, что нужно на великих предприятиях, это великих предприятиях преемствах для работы. Я учусь на повара официанта. Мне очень нравится эта профессия, потому что, ну, когда я буду иметь эту профессию, я знаю, что завжди я смогу работать, потому что людям всегда нужно потрібно, потрібно Это достаточно э, серьезный районный центр был, до какой-то, может быть, определенной тоже оптимизации. Какой-то такой э, обиды сегодня есть у Цебрикова. Во-первых, Цебрикова есть, конечно, свои герои. Сам герой Цебриков это дворянин, которому эти земли были подарены. И сегодня есть, вот есть эта передача Что где когда, а есть как бы музей Цебрикова, музей, музей этого лицея, музей бывшего районного центра. И есть хранительница очага Ольга Григорьевна. Это Левитина нашего, так сказать, земляка, я говорю нашего, потому что это человек, который из Себрикова вышел, министр сегодня транспорта Российской Федерации, человек, который сегодня много внимания уделяет Себрикову, много внимания уделяет Одесской области, много внимания уделяет Украине, потому что сегодня это одна целая страна, все равно разделили нас немножко границами, сделали нам разные деньги, но все равно корни у нас одни. И вы знаете, то, что я увидел в Цебриково, я, к сожалению, вначале был без э, канала ОК. Это моя ошибка. Больше без канала я не езжу ни вправо, без, как говорится, без воды и не туды. без воды и не туды, и не туды. Так вот, без канала ОК и не туды и никуда. И я попросил потом канал ОК для того, чтобы он поехал и показал сегодня не, не со слов э, прессмана депутата, а со слов руководителя лицея. Преданного делу человека Анатолия Афанасьевича то, что сегодня происходит вообще, то, что и на кого сегодня. Я такой концерт посмотрел. Я так зарядился энергетикой этих детей, которые были. Я обязательно проведу там красивое мероприятие. Получится приехать к Левитина. Будет хорошо, не получится. Мы обязательно мы отправим диск и покажем, как на сегодняшний день проводит жизнь Цебрикова. Великолепная. Аудитории, великолепный класс компьютерный, который подарил Левитин. Но вы знаете, мне стало обидно немножко. Я поговорил с губернаторами, мы решили тоже с командой сделать компьютерный класс от э, земляков сегодняшних. Это уже будет класс нового поколения 2011-2012 год. Его получат начало учебного года Цебриковский Эт, лицей, аграрный лицей. Вы знаете, для того чтобы сегодня Левитин сказал. Я сделаю в двадцатом еще лучше. Вот это называется Очень нормально. Вот это называется нормальное соревнование.